пионеры к вам пришли, поздравления принесли. И сказать для Вовы слово мы всегда, всегда готовы. Прекрасный возраст 60. Года стесну так-то просто. Желаю вам прожить вот так, как минимум лет просто. Поздравляем с круглой датой. Будь счастливым, будь богатым. Юбилей шестой по счету, позабудь свою работу. Веселись и отдыхай. Поздравления принимай. Пусть счастье к вам ворвется в дом и до краев его наполнит. Пусть смех и песни будут в нем, и ангелы все желания исполнить. Здоровья крепкого и сил желаем, и от души мы заявляем, вы самый лучший в мире муж, отец и дед. Живите долго, много-много лет. Прекрасный возраст 60. Жизнь только начинается, так пусть ваш юбилей, не все мечты сбываются. Спасибо. Ты у нас талантлив, смел, и во многом преуспел. Чтобы всюду успевать, надо раньше выше вставать. Спасибо. Желаем счастья много лет, пусть жизнь сияет без сует, здоровья, радости, достатка. Пусть дни сияют ярко-ярко. Спасибо. 60. Молодцы! 60. Молодцы! 60. Шестьдесят! 60. Это руки! 60. Это жизнь! 60. Это только начало! Пионерский. Ну и, конечно, Калинка не может уйти отсюда без песни. Ставьте. Где? Ну да, блин. Почему мы веселимся, она стала не скрутиться? Почему стала нам веселей? Это всем стало ясно у Володи. Большой юбилей. Громче, не слышно, громче. Я играю на галошках, а Калинка нам споет. Хорошо бы юбилей были каждый год. Уважение церковь, вам желаем здоровья и пути ваших славных побед. Ну а вы не стесняйтесь и в ответ постарайтесь без печали прожить на столе. Пусть не станет наша боль, жизнь не будьте на еду. Рядом с ним коллектив весь поет. С юбилеем поздравим, счастья вам пожелаем, и а все остальное придет. Пусть не ставят тебя горы, жизни будь ты на виду. К сожалению, день рождения только раз.